Привет, расскажи, чем вы Привет. сегодня занимаетесь? Мы делаем квартиру на Мясницкой нашей любимой дизайнеру. Панель стеновая с конвертом. Она переходит на другую стену, и там будет зеркало с обрамлением. А как Хорошо? создается рисунок конверт? Набирается две панели, одна с горизонтальным набором шпона, другая с вертикальным. На щепу режутся подетально и соединяем, и получается конверт. Хорошо. А двери такие есть? Да, и двери, и панели. Высота большая у этого изделия? Высота панелей 3400. А высота потолков? Потолков в районе 4200.